Да. Здравствуйте, меня зовут Валя, В компании уже больше года. У меня хронический танделит где-то с юности. Болею очень долго, гланды уже большие, рыхлые такие, вы знаете, гнойные. И вот где-то последние 2-3 года пропадал голос, потому что осень, весна, это практически я его теряла. И вот когда придя в компанию, я начала пользоваться массажным кремом. Потом сказали, что можно и полоскать и баню, там есть спрей хороший, полоскание для горла. Но последний месяц их не было просто в наличии. Я себе сделала, значит, баню, значит, полоскание для горла сюда и капельки этого, кусочек вишни. Сделала себе такой вот спрейчик. И вот пару месяцев, я просто уже голос не садится, гланды уже у меня, они были рыхлые, большие такие, прямо вот, сейчас если посмотреть, они маленькие, аккуратные, чистые, я просто в шоке. Им, наверное, вот как лет 20 у меня таких гланд не было, то аденоиды мои превратились ну, в вот. пропорции, это все. Вот. Э, Банни я делала, делала не, не разводила, где-то вот половина, половина того и половина того. Вот с этим спреем, вот с этим спреем хожу. Для только <меш> что а всего, для горла что какое у... а для горла вот есть а, спрей но ну, не да, полоса, да. По полосам, то есть и, васть, и, и, брус, еще и, и для, вам, для полоскания и для горла а уже два месяца а, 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 а его не да я с ним пользовался а вот это полоскание для тоже его нет да тоже полоскание для ротовой полости для ротовой полости было раньше был зубов и я когда услышала что можно и баня вот и говорили Косточки, я сюда все это себе сделала, хожу просто. Я очень зачарована, Она бы возимила А немножко бракулиса сюда еще положила, так что тут это я сам себе режиссер. Стоял. И мои бланды, вот, я просто в шоке, маленькие, чистые такие, вот просто красивые. Такого И не будет. было в юности Но моей. Будет. Спасибо.